Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Щодо ролика від Владислава Молодіда, я вас з коментів почув і наперед буду намагатися зробити такі ролики коротше, змонтувати. Хоча як можна урізати не виступ, а живу розповідь живої людини про надважливі речі, поки що не уявляю. До речі, щодо коментів на кшталт «вперше бачу такого нудного юриста», отут я ржав. Варіантів в мене два. Або ви взагалі не бачили ніколи юристів, або єдиний юрист в лапках, якого ви бачили в житті, це Зеленський. Він же юрист за освітою, нібито. Там ще батько трошки допоміг з дипломом. Єдине, що можу тут зауважити, за такими, ржачними юристами треба на концерти кварталу ходити, що, здається, більшість і робила. Зараз в нас на дворі квітень, роковини за обраним Бубочка і його обіцянками все порішать. Ролик з підборкою його обіцянок і дій обов'язково вийде на каналі трошки пізніше. Зараз просто роботи багато іншої. Я тут ночами отаке малюю, щоб в разі чого... ви зрозуміли? Які заборони, так і оплачувати будемо. А загалом це, звичайно, жарт. Носіть ті кляті маски, тримайте відстань на вулицях один від одного, мийте руки, не торкайтесь того, чого торкатися не слід, бережіться самі, бережіть родичів і особливо тих, хто в особливій зоні ризику. Коротше кажучи, залишайтесь вдома, якщо, звичайно, є за що. І будьте здорові, бо карантин закінчиться так чи інакше, а роботи в Україні менше не стає, і комусь її доведеться робити. Дали ему год. А надо было набор подзатыльников. Странное существо человек. Его и вирусом застращали, и на карантин усадили, и эксперты широкого профиля ему во все информационно-пихательное налили такого, что не отмыть и не откашлять. Зрада по шею аж чавкает, а он, мерзавец, научился делать рагу и запеканку из прикупленных запасов. Котика запостил, чаю навернул и ждет хороших новостей. Ага, сейчас. Новости падают такие, что ни лоху его, ни лошницам пора конкурс устраивать. Золотой памперс недели. Кто эпичнее всех обостромится, того и касса. Сколько ж талантов рождает мох на большинство. Вадим Аристов, написавший Илону Маску: «Вы все замазываете только с Вовой, он хз во всем, но ржака будет улет. Вы ему скажите, что ИВЛ – это Игорь Валерьевича любим, он поверит. Кварталиалы, оставившие оборонное предприятие без средств. Мы как бы тоже хз, хватит защищать». И тут такой нелох: пленки не имеют отношения к реальной жизни. И вообще давайте забудем безумного Лерострата. Это явно Менделина постаралась, подсажир такое не выговнорит. А теперь сделайте глубокий вдох, задержите дыхание на 10 секунд. Сорі, привязалась. Панове, спокуха. Идемте коляду чистому кулемета на дому. Тут вроде из коробок злочинных конфет масочки пошли. Фашисты, хунта. И главное у них, походу, на эльфийке женат. Глазища, и пакует те коробки, и пакует. Нечисть болотная так аж и взвыла за каблуки, бо их брендурочка так не умеет. Ее приспособили разве что мужние аманки-гулянки оплачивать и платьишком торговать, табло ж не ходовое. Впрочем, бренди и такие бренди. Вон бренди министра, прости господи, здравоохранения фирмочку забацала. Не отходя от кассы, на второй день. И что характерно, и воя особого не было. Ни про фирмочку, ни про каблуки или там сумочку. Мне так видится, что борьба с коррупцией – это та самая хижина из анекдота. А это клуб, который я игнорирую. Или что-то наподобие элитных видов спорта. Раньше все орали дурниной на скачках борцунов и падали замертво, когда пламенный облещитель уступал мстителю на очи или грозе крыш. А сейчас не все плохо, мы все умрем, и не сезон как бы. Стопэ, уважаемые, все дома у телека, сам Бог велел 4, 5, 6 сезон запускать. Конечно, все плохо. Мы все превратимся в статистику, и гречкой нас засыпят. А кто совсем по-козырному хочет, того туалетной бумагой будут обматывать, как фараона, тряпками, и пропитывать алкогелем, чтоб на той стороне хоть запах поднимал настроение. Просто есть подозрение, что некоторые вещи могут схлопнуться быстрее, чем мы доедим добытые с боями макароны. И в самой канцелярии крайне неспокойно. Скандалы, болячка, абсолютно унизительно для зеленщиков циферь по маскам, защитным костюмам и любой другой помощи страдающим и спасающим. Что можно сделать в этой ситуации? Нарисовать мальчику рейтинг не лох и слегка за 40, чтоб не плакал. Ровесник, так сказать, и заниматься своими делами уже слегка за 400%. У нас теперь тоже есть своя Ломбардия. А чтобы публика не сильно спрашивала за коммуналку, кредит там всякие, чего в мае кушать будем,
Клятого барыгу надо так облить грязью, чтобы у него отпало всякое желание покупать мудрому нареду ТМ пожрать и полечиться. Продался, сговорился, хочется хмыкнуть. Да у этих бездарей денег таких нет. Но и удрый народ тоже ТМ. Это примет за чистую монету. Желание не отпадет. Порох будет делать то, что нужно для выживания Украины, даже если для этого сейчас надо поддержать все вот это. При всем моем омерзении к Зюзе он может оказаться злом меньшим, чем красный кхмер Кхумхуйла. Это вопрос жизнеспособности страны и умения просчитывать на много шагов вперед. Порох уж потом это все обратно перебирать и до ума доводить, иншаллах. Просто есть такое понятие – порода. Это и умение слушать даже самых ярых оппонентов, и умение донести мысль до аудитории, и дар красиво стареть, и красиво поступать не на публику, а из уважения к тому, что делаешь. Так что не надо ля-ля прокрал ярдами, а дает копейки. Тот, кто украл, хрен поделится, так как боится светить бабки и просто презирает терпил, которые созданы для того, чтобы ходу воровскому был часик в радость. Тот, кто заработал, знает, что деньги – механизм, а не цель. И уверен, что всегда сможет заработать еще. И ему не интересно быть королем, когда вокруг бубономика из апокалипсис власти. Ему интересно что-то изменять к лучшему, видеть работу системы и практические результаты. Поэтому он работает и помогает. Это просто два разных цивилизационных подхода. Украсть или заработать. Так вот об украсть. Там в начале текста сказано о золотом памперсе. В этот раз его надо вручить бабушке с органами от дедушки. Ну и мальчику-липучку от них дать играться, чтобы не плакал. Иск от Приватбанка к бабулиным компаниям на 5,5 ярдов зелени. Аргумент серьезный, и выемка документов пошла именно в кипрских компаниях, а это бесценная информация. Где-то от зависти вешаются борьбы с коррупцией. То, что будет интересно, это полдела, а вот то, что Бубе с бабой теперь бежать тупо некуда. Силовой сценарий удержания власти привлекательнее, чем когда-либо. Но сюжет очень быстро докатится до той самой сцены, когда некуда ограничиться стенкой за спинкой. Актеры народ тонкий, у кого ПТСР после войны, у кого бизнес, все, а кто тупо вчетвером в двушке с тещей на карантине. Вова, Оскара, хочешь? За самый быстрый сценарий. Хэппи бёздэй, короче. Годик, понимаешь. То шо? Еще 100 дней. Че он там обещал? Дулину 1000? Миллион тестов? Конец всего плохого, а начало хорошего, кстати, где-то обещал? Как было сказано выше, быстро посыпаться может очень многое, и в этой ситуации нам главное – сохранить себя и свое единство. Карантин четко показал, кто умеет правильно мыслить и действовать в кризисной ситуации, а кому мало того памперса, что брали на вырост. Слово есть такое – омном-ном. Основная масса населения, облеченная мировоззренческой нищетой и отсутствием мышления. Так вот, омном-ному это все равно не понять. Но теперь, подгоняемый страхом, он будет более внушаем. Шатаем рояль, не отходя от холодильника. По мере того, как забордюрная жижа достаивается до отрицательных значений, бабла на ботафермы будет все меньше, а низменные инстинкты тоже вправляемы. Было. Я заявку на помощь подам, а голосовать буду все равно за жопошников. Потенциально стало. Барыги коробку прислали, пусть уж они будут, может, еще дадут. С этих же толку никакого, война теперь информационно далеко, а жрать и руки помыть спереди. Это не погоня за дешевой популярностью. Дешевки не дали ни гроша, ни на что. Так работает омнумном везде. И с этим тоже придется работать. Важно. Пандемия пройдет. За эпидемией тоже. Война не уходит на перерыв. И то, что ее стало гораздо меньше в медийном пространстве, говорит лишь о том, на что хотят перевести наше внимание. Война ближе, чем вы думаете. Гривневую карту Приватбанка Романа Доника продублирую в описании. На поддержку тем, благодаря кому у нас просто карантин и капец, а не ордлокалипсис по всему периметру. Большой БЭМС не отменяется, он может быть отложен. Он реален, как никогда. Просто есть сила, которая в состоянии сказать «спокуха», коротко объяснить, как мы сейчас будем выгребать, и встать вместе со всеми работу работать. А потом идти звонить, договариваться и утрясать. Не за себя и даже не за того бездарня. За нас с вами. А бездарень, как плоть от плоти омномнома, должен молчать и тоже уже не фантастика. Дождемся вменяемых рейтингов. Ситуация в Украине пока таки да. Но есть нюанс, то есть просвет. Викрутимося. Поборемо. Бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики відправляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок.
Тицяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. Ставте лайки, залишайте коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.